Морські піхотинці добре підготовлені люди, хоча більшість з них в середньому віці 20 років. Сім'ї сім військовослужбовців у нас всі виїжджають разом з чоловіками. Не виняток і батальйон морської піхоти, тому що всі, у кого є дружини, дружини і діти, всі, всі вони заходять тут. Мы остановили колонну, подъехал один из казаков, достал канистру с бензином, ручную гранату, и сказал, что если мы сейчас не продолжим движение, он нас взорвет. То есть доходило до такого. Вот. Ну, получив приказ двигаться дальше, мы доехали до нашего батальона. За нами уже на тот момент была вареница из 15 автомобилей, в которых ехали вот эти вот значит, местные жители казаки. Как только мы въехали в часть, примерно через 20 минут нас начали блокировать российские войска. Причем, что до нас зашла еще колонна, у нас э, наш полигон морской пехоты находился в Старом Крыму. Э, там находилась децентральная штурмовая рота, они выполняли свои, э, свои задачи, по, учебные задачи, то есть они, э, у них там были стрельбы. Вот заехала колонна Александра Штурмовой Роты, заехала вот эта наша сводная колонна из шести бетеров, и в тот момент нас, и через 20 минут нас перекрыли. То есть знали, сколько нас, знали примерно, где мы, и ждали, когда мы все соберемся вместе. У меня остались там мама, осталась сестра с племянниками, остались подружки, как говорится, друзья. Я планирую, да, конечно, периодически, если будет возможность, ездить туда. Но буду, наверное, жить все-таки на Украине, потому что, как говорится, такая возможность получилась. Не то, что возможность, такая ситуация, которая я просто понимаю, что в Крыму сейчас будет очень тяжело. И жить там будет нереально. Как мы постоянно оборонялись в Крыму, домой вряд ли ходили, и все время были на чеку. Здесь можно немножко отдохнуть и головой, и телом. Немного, конечно, непривычно, что сейчас без оружия. Но уже привыкли боевые будни постоянно спали там по два по четыре часа в сутки сейчас конечно на сон дают гораздо больше времени очень я бы сказал хорошо кормят усиленное питание очень хорошо встретили хорошие условия То есть мы конечно такого приема не ожидали